Дорогие подписчики и гости моего канала, провожая год 2019, год был насыщен хорошими событиями и не очень, а ведь каждый год нам приносит что-то новое. И в преддверии нового года хочу поздравить вас с 2020 года. С Новым годом поздравляю и от всей души желаю веселиться и смеяться, ни на что не обижаться, жить легко и без забот весь грядущий Новый год, наслаждаться каждым мигом и дарить свое тепло, быть всегда на позитиве, чтоб всегда во всем везло. С Новым годом! С новым счастьем, смехом, мира и добра. Пусть обходит все ненастья, жизнь одарит вас сполна. И от себя скажу немного, если я кого-то обидел, то прошу у вас прощения. Да позабудем старые обиды. И напоследок скажу вам, всем спасибо, подписчикам и тем, кто помогал и помогает развитию канала. Всем вам огромное душевное спасибо. С новым 2020 годом вас, дорогие друзья. С вами был я, Денис. С Новым годом.